Доброго здоровья, хунта и хунтабары. Мы из Украины. И сегодня не только про донаты, комменты и вашу помощь, о которой давно не рассказывал. Попробую описать общее состояние дел от востока до юга. Я не знаю, как и за счет чего держатся те, кто на самом нуле. Я просил у деда фотки недели 3. Я не знаю, когда он спит и спит ли вообще, но фотки я выпросил, и сейчас фоном покажу отчет и комментарии из-под ваших донатов. Важное. Многие жалуются в комментах, что английские субтитры не совпадают с оригинальным текстом. Ну, во-первых, это вопрос к алгоритмам YouTube. Они считают, что так удобнее. А во-вторых, если вы понимаете язык диктора, просто выключите субтитры и все. Они для тех, кто не понимает, о чем говорит голос. День начинается и заканчивается пересмотром событий по периметру, и каждый день есть что рассказать. Но где-то в конце апреля, по моим внутренним ощущениям, начались критические около 30 дней, через которые нам предстояло пройти. Я ожидал, что по их итогам что-то начнет проясняться. С того момента прошло уже больше 40. Смешанные чувства. По ряду позиций мы этот критический отрезок успешно прошли. Началась новая фаза, где мы оттолкнулись от дна. По другим ощущается, как затянувшийся вечер 28-го дня. Мы еще падаем. Незавершенная ситуация, которая добавляет неопределенности. Противник продолжает свою оперативно-тактическую наступательную операцию на Донбассе с целью окружения и разгрома группировки сил обороны Украины в районе Северодонецк и Лисичанск. Однако сейчас, скажем так, они немного тормознули. Судя по всему, это вытормаживание было обусловлено целым рядом факторов, как объективного, так и субъективного характера. Перечислять их сейчас не буду, однако замечу по этому поводу следующее. Меня гнетут смутное сомнение, что главным из этих факторов есть совершенно неожиданный для нас. Но об этом, я думаю, сделать отдельный ролик после того, как у меня станет немного больше информации, которая позволит делать какие-то определенные выводы. Что можно еще отметить? На изюмскую группировку войск противника действительно, образно говоря, напало нечто похожее на медвежью болезнь. В течение последних 2 дней, несмотря на тот факт, что на исходных рубежах на ее левом фланге уже была сосредоточена и развернута ударная группировка в давно ожидаемое наступление на долину Краснополье и Богородичное, она так и не перешла. Почему? Приходится только догадываться. Там сосредоточены просто огромные по меркам оставшихся у русских силы. Судя по тому, что противник еще до развертывания на левом фланге своей изюмской группировки ударной тактической группой всячески пытался обеспечить ее тылы и правый фланг в районе Новоселовка, Бугаевка, Чистоводовка, для этого была развернута страхующая тактическая группа. Накануне у них уже все было готово для возобновления наступления на Славянск. Но нет, все это громадье даже шага вперед не сделало, хотя от них ожидалось, конечно, совершенно другое. Ни в сторону Светогорска, почистить вместе с Лиманскими святой городишко, ни в сторону Славянска по направлению на долину Краснополье Богородичное, чтобы прорваться на ближние подступы к Славянску. Ничего такого сверхагрессивного. Вместо этого они запускают самолетики, БПЛА, типа разведывают район Новодмитриевки, Курульки и Пашкова. На кой черт только, если они туда точно в ближайшее время не доползут? Им, скажем так, виднее фланговые контратаки опасаются, что ли. Может, подозревают украинские войска, занимающие Славянский район обороны, в неких злокозненных намерениях касаемого своего правого фланга. К 106-му дню после 24.02 мы провели внутреннюю оценку того, что сделано и что предстоит сделать. Собрали разные пазлы, вследствие чего проявилась очень наглядная картина. Уверен, российское командование в данный момент сосредоточено на поиске ответа, почему украинская армия не закончилась. Очень многие компоненты они просто не то что не просчитали, а даже не предполагали, что они могут возникнуть даже в теории. Россияне прекрасно знали, чем располагала наша страна после утраты арсеналов в 15-18 годах, после неудачной попытки атаковать Киев, когда они исходили из ложной политической посылки о лояльности украинского населения к Москве. Росармия явно перестроилась на более прагматичные и измеримые факторы. Нехитрые подсчеты в столбик наверняка показали Кремлю набор дедлайнов. В этот момент и при таких-то условиях закончится украинская армия. В этот момент Украина закончится экономически. В этот момент настанет инфраструктурный, энергетический и другие коллапсы. Все, что требовалось россиянам, подавать в топку патернетов и другой расходный материал типа безлимитных советских снарядов, ведь они даже сами точно не знают, сколько их у них есть еще. И, наверное, следует сказать,
о весьма интересном решении командования войск противника, которое оно нашло в контексте подготовки своего будущего прыжка за Северский Донец. В Харьковской области есть Оскольская ГЭС, которая в той или иной мере регулирует объем воды в реке Оскол, одном из основных притоков Северского Донца в этой операционной зоне. Так вот, чтобы сделать Северский Донец более доступным в плане форсирования, противник перекрыл плотину этой ГЭС. Соответственно, объем воды в Осколе ниже по течению от ГЭС стал уменьшаться, и объем воды, который Оскол выливает в Северский Донец, тоже. В результате Северский Донец начал активно мелеть. Так что, думаю, в самое ближайшее время, когда Северский Донец ниже по течению обмелеет в достаточной для бункерного командования степени, лиманская группировка войск противника непременно попытается самым серьезным образом обзавестись на его правом берегу симпатичным для их влажных мечтаний плацдармом. По целому ряду признаков это вполне возможно на участке Кривая Лука-Дроновка. Но по факту всего происходящего оказалось, что украинское государство достаточно быстро заработало на восстановление исчезающего военно-технического потенциала армии. Украинское общество, волонтеры, обычные граждане добавило своего рода эластичности и повысило живучесть сектора обороны. Запад постепенно начал открывать краники нам и закрывать их России. Итого, если записать в столбик все военно-техническое, что удалось притащить в страну, это ведь не только иностранная материально-техническая помощь, это прямые контракты Минобороны, оплаченные средствами украинских налогоплательщиков, то получается, мягко говоря, немало. Даже при наличии фронта шириной 2,3 тысячи километров без моря силы обороны Украины загнали российскую власть в ситуацию, когда Кремль либо должен идти на резкое повышение военных издержек, открытую массовую мобилизацию, к примеру, дабы передавить массой, либо судорожно достигать некого статус-кво, с которым идти на переговоры, если Украина на них вообще согласится. А Украина на данный момент выдвигает такие требования, от которых у табакерочников возникает лишь одно желание – поскорее тяпнуть. Удары по инфраструктуре, воровство и уничтожение запасов зерна – это элементы понуждения Украины к переговорам с помощью давления на самое слабое звено – западных партнеров, от которых мы зависим. Россия активно угрожает голодом и всеми силами старается показать, что поставки оружия не имеют смысла, что как раз доказывает обратное. Еще как имеют. Теперь к самому интересному. К Попаснянской шобле, которая по объективным показателям нынче находится в самом угрожающем для наших войск положении, практически в паре десятков километров от Верхней Каменки и южных окраин Лисичанска. Прямо скажу, ее самые свежие действия тоже, мягко говоря, трудно поддаются какой-либо определенной логике. Все, в том числе и я, ожидали от этой группировки, накачанной командованием войск противника силами и средствами под завязку, неких осмысленных и выраженных атак на позиции ЗСУ в районе Николаевки, Врубевки, Камышевахи. Это читалось достаточно отчетливо и очевидно, ибо в случае дальнейшего продвижения передовых подразделений этой группировки именно на этом участке они выходили практически на дистанцию одного броска до Верхней Каменки и не более 2 бросков до Лисичанска. То есть, фактически отрезали возможности для более-менее организованного отвода нашей группировки из Лисичанска и Северодонецка. Я уже не говорю про то, что в таком случае наши подразделения в Золотом, Горском и Тошковке также оказались бы практически в окружении. Но вместо этого Попаснянская группировка войск противника, так же, как и Изюмская, которая вообще отказалась от каких-либо наступательных действий, начала тоже чудить. Сначала они зачем-то вообще на противоположном своем фланге, который, честно говоря, в нынешней ситуации играет второстепенную роль, в районе Светлодарска попытались прорваться к Углегорской ТЭЦ. Однако тут их ждало жесткое разочарование. Они, правда, продвинулись на 1 километр с небольшим, но там такого было в свое время настроено и нарыто ЗСУ, что дороблам было бы дешевле туда вообще не соваться. Зачем вообще был этот дорогостоящий экспромт? Мне до сих пор непонятно. Дальше больше. Последовали дежурные попытки прорваться северо-западнее Камышевахи, но какие-то, честно говоря, не очень настойчивые, даже местами какие-то виловатые. Надо понимать, до Врубовки они даже не дошли, остановившись между Викторовкой и самой Камышевахой, а дальше последовали странные танцы. Сначала они начали накапливаться в районе Нагорного для атаки на Берестовое. Причем было очевидно, что они собираются вообще прорваться к Спорному, который находится уже за дорогой Бахмут-Лисичанск.
Собралось их там вполне так в оптовом масштабе, и они попытались тут же атаковать Берестовое, но тут им прилетело, в основном 155-м, причем прилеты оказались настолько удачными, что пришлось отходить на исходное в районе Нагорного. Вот это упорное желание во что бы то ни стало прорваться к дороге, лично у меня вызывают достаточно обоснованное подозрение в неадекватности, ну или наоборот, исключительно мудрости командования попаснянской группировкой противника. Зачем, товарищ генерал-полковник? На участке между Яковлевковой и Берестовым им уже трижды, Карл, трижды прилетало так, что как минимум 2 БТГР пришлось прямо посреди развивающегося собственного наступления оттаскивать на восстановление. Причем командование войск противника прекрасно знает и понимает, что пытаться прорваться за дорогу — гнилое дело, абсолютно бесперспективное. И все равно раз за разом кидает именно туда свои передовые подразделения. Ну, хозяин-барин. Резюмируем. Честно сказать, я не знаю, по каким именно причинам ударные группировки войск противника на Донбассе, демонстрировавшие до сегодняшнего момента достаточно внятное стремление и упорность в достижении поставленных целей, начали внезапно тупить. Лично мне на ум приходит лишь 3 причины. Сознательный саботаж со стороны их командования. Просто выдохлись. Некий хитрый план. Все 3 вполне возможны вместе. Но если первая причина вполне может быть обусловлена целым набором объективных и субъективных причин, начиная от нехватки боеспособных резервов, заканчивая падением морально-психологического состояния войск вплоть до уровня развала фронта, то вторая — это явное знание или ожидание каких-то значительных перемен в высшем военно-политическом руководстве РФ. Ну а с хитрым планом сложнее. Вполне возможно, что это весьма своеобразная, скажем так, оперативная пауза, взятая противником, сопряжена с необходимостью создания каких-то условий для начала реализации этого самого плана. И в этом контексте было бы неплохо немного ввести в заблуждение противника, то есть нас с вами, своей показной тупостью, ну типа прикинуться дурачками, чтобы мы расслабились, потеряли бдительность и таким образом удалось бы достичь оперативной внезапности и сокрушающей силы запланированного удара. Но, по правде говоря, в этот вариант я верю еще меньше, чем в первый, ибо в таком случае становится очевидным, что его придумывали на ходу. Тем более, что чехарда с командующими у противника явно свидетельствует о том, что хитрые планы в российском ГШ сейчас явно не в ходу. Тем не менее, параллельно российская сторона накапливает ресурс для 3-й волны атак. Но в силу героического и умелого сопротивления нашей армии россияне уже вынуждены задействовать то, что собирались накопить. С одной стороны, это не дает возможности уйти на паузу, с другой, это не позволяет РФ спроецировать силу так, чтобы нас раздавить. Ситуация на фронте остается крайне непростой, но, как вы могли заметить, в последние пару дней темп продвижения российских войск снизился. При сохранении тотального численного превосходства РФ в артиллерии все чаще мы слышим, что украинские артиллеристы слегка угомонили врага. Равновесие сил пока нет и близко, но армия РФ уже несет существенные потери от новых элементов обороны, которых перед началом эскалации не было. Их нельзя было просчитать. Ни тогда, ни сейчас. Мы сами не знаем, на что способны, кроме одного. Нам нужна перемога. Если темп поставок сюрпризов станет более адекватным, начнет заканчиваться не украинская, а российская армия. Ее просто неким будет восполнить в сжатые сроки. Россияне наверняка постараются добиться какого-то захватнического прогресса к Дню России, 3-й встрече в Рамштайне состоится в Брюсселе, а также к саммитам ЕС и НАТО, чтобы максимально выхолостить решение этих структур по нашему поводу. Июнь, просто по ощущениям, уже не будет месяцем падения, скорее месяцем качелей и стабилизации. Если мы получим все то, что запланировано, россияне остановятся повсеместно. А вот что будет дальше, в июле, сказать не берется никто. Потому только то, что уже запланировано, способно поколебать, если не фронт целиком, то как минимум отдельные его участки. Но вот разделят ли партнеры наши стремления колебать и до какой степени они его разделят, сможем установить только опытным путем. Потому что вторая половина июля – начало каникул, отпусков везде. Везде и у всех, кроме Украины и ее защитников.
Но ваши донаты, просмотры рекламы на канале, когда она, конечно, есть, репосты роликов канала по группам ежесекундно приближают тот момент, когда мы сможем сказать себе: «Пора в отпуск. Давно я не бывал в українській Алушті». Як то кажуть, нам своє робити. Слава Україні! Слава ЗСУ! Ставайте донаторами Пенса. Підпишіться і передивіться ролик на другому каналі 24UA Pence. Зробіть і тут, і там червону пімпочку сіренькою, потім тисніть дзвоника, виберіть всі нагадування, бо більшу частину доходу каналу Пенс відправляє на перемогу. Тож це і буде ваш вклад в перемогу України.